Здравствуйте, дети! Сегодня у нас русский язык, третий класс, третий урок. Человек и природа. Ребята, на мой канал подписывайтесь. У нас на канале есть математика, русский язык, казахский язык и әдебиеттік оқу, литература. Ты научишься читать и понимать текст, участвовать в речевой ситуации, согласовывать слова-признаки со словами-предметами. Первое упражнение: послушай стихотворение Леонида Дайника. Почему поэт называет Землю огромным домом? Придумай заголовок. Есть на Земле огромный дом, под крышей голубой, живут в нем солнце, дождь и гром. Лес и морской прибой, живут в нем птицы и цветы. Весенний звон ручья, живешь в том светлом доме ты. И все твои друзья. Придумайте заголовок огромный дом. Гром — это на казахском күннің күркіреуі, морской прибой — теңіздің соқпа толқыны, звон ручья — жылғаның сылдыры. Теперь дальше у нас второе упражнение. Ребята, у нас на канале есть казахский язык, русский язык, математика и литература. Біздің каналымызда қазақ тілі, әдебиет, орыс тілі және қазақ тілі сабақтары бар. Кіріп орындап алсаңыздар болады. Тіркеліп қойсаңыздар, жаңа сабақ сіздерге бірінші көрінеді. Дальше второе упражнение: составь словосочетание, слова-признак, слова-предмет. Что дает природа человеку? Например, словосочетание: свежий воздух, вкусные фрукты. Воздух какой? Свежие. Фрукты какие? Вкусные, да? Полезные овощи, солнечные. Свет. Овощи какие? Полезные. Свет какой? Солнечный. Число слова-признака определяется по числу слова-предмета, с которым оно связано. Например, дом какой? Светлый. Дома какие? Светлые. Дальше у нас третье упражнение. Если вам все понятно, если вам нравится, лайк поставьте, комментарий пишите. Дальше у нас третье упражнение. Үшінші упражнение, үшінші жаттығу. Третье упражнение: прочитай отрывок из рассказа «Девочка и верблюжонок». Что слышала девочка в желтых песках? Много удивительного находила девочка в этих местах. Кругом желтый песок, на нем не растут ни деревья, ни цветы. Когда в Кызылкумы прилетает ветер, песок начинает двигаться и становится похожим на желтое море. А еще пески умеют петь. Девочка однажды слышала этот звук, похожий на тихую мелодию. Муртаза. Почему пески поют? Объясни. Девочка слышала в желтых песках звук, похожий на тихую мелодию. Когда в Кызылкумы прилетает ветер, песок начинает двигаться и издает звук. Такие пески называют поющими. Почему пески поют? Неге құмдар ән айтады дейді? Яғни бұл жаңағы мынау дауыл болған кезде сондай тихий мелодия, сондай тыныш, үнсіз, жай мелодия бергендіктен үні соны жаңағыдай поющий, ән айтатын деп атайды екен, иә, бұндай құмдарды. Енді ары қарай мелодия деген бұл әуен, иә. Подбери к слову предмету слова-признак, составь словосочетание, напиши в тетради. Песок какой? Желтый. Море какое? Желтое. Звук какой? Тихий. Мелодия какая? Тихая, да? Осылай жазып аласыздар, иә? Напишите в тетради. Дальше у нас пятое упражнение и шестой. И все. И, ребят, если вам понравился уроки, подписывайтесь, лайк поставьте. У нас на канале есть казахский язык, русский язык, математика и әдебиеттік оқу, литература. Пятый. Разыграйте диалог. Что нового вы узнали? Я живу в поселке Башы. Мы часто ходим к поющему бархану. Поющий бархан, почему его так называют? Потому что бархан умеет петь в солнечную погоду. Можно услышать звуки. А в дождливую погоду бархан поет. Когда песок мокрый, бархан молчит. Что вы узнали? Не білдіңіздер дейді.
Мы узнали о том, что в солнечную погоду можно услышать звуки, а дождливую погоду бархан молчит. Біз бұл жерде күн ашық болғанда әртүрлі дыбыс беретінін білдік, ал егер күн жаңбыр болса, бархан үндемей ешқандай дыбыс бермейтінін түсіндік, иә? Әрі қарай келесі 6-шы последнее упражнение у нас 6-е упражнение. 6-шы жаттығу. Читаем. Прочитайте информацию о поющем бархане на 168-й. Расскажите одноклассникам, что вы узнали. Я узнала о поющем бархане, я научился составлять словосочетания. Урок окончен. До свидания.